Всем привет, друзья! Парень с провинции. Это долгожданное видео. Уже вот наступило лето и еще видосов не было. Хотя это видео я снимал еще в октябре, начинал. И что-то пошло не так. Сегодня вот продолжение этого видео. Вы все увидите. Всем приятного просмотра. Всех обнял, поднял, друзья. Погнали! Мы из провинции, парень, зато родные лица. Есть поистине те, за кого могу гордиться. Друзья, сегодня будем заниматься заменой стоек стабилизатора, так как у меня, когда едешь по неровности, допустим, или через рельсы переезжаешь, такой стук слышно, короче, что-то стучит металлическое. Я сейчас покажу, какие я взял новые стойки стабилизатора. Вот такие вот стойки. Вот в таком пакете они пришли. Называется фирма Limfjordur. Это немецкое производство. Вроде как качественный, в отличие от других компаний и аналогов. Вот этот Limfjordur, он идет и дороже по ценовой категории. Вот, он идет у нас за штуку 1250 рублей я отдал. Вот в комплекте вот такая вот стойка стабилизатора и два болта. Здесь, по-моему, они идут на 15. Работа недолгая, замена. Вот, так что сейчас приступим. Итак, друзья мои родные, сняли мы колесо. Вот так его сейчас пусть. Вот, друзья, стойка стабилизатора. Вот она находится, старая. Я ее года 2 назад менял. Вот, сейчас будем вкручивать вот эти болты. И вот снизу гайки на 14. Что-то я не могу сорвать, неудобно как-то так. Вот, сейчас я решил вот так вот, смотрите, сделать чик. Берем молоток. Это полная фиаско. Оп, прокручивается маленько. Пошло. Так-то надо было бы побрызгать ВДшкой, допустим. ВДшки пока нету. Так, прокручивается вместе у нас со шпилькой. Так, я тут контргайл. Две гайки стоят. Пока не откручивается. Ничего у нас не откручивается. Нижнюю попробуем. Нижняя у нас с этой стороны. Вот она. Вот у нас нижняя. На другую сторону, наверное, откручивается. Зачем я две гайки поставил, блин? Что, помочь может? Может, она в другую сторону крутится? Чем поможешь ты мне? Ну, погнали, значит, домой. Ага, сейчас, блин. Не судьба. Вот у меня поддержка, да? Ну, погнали домой. Чего у меня все через жопу постоянно? Закисает, завязывается. А у тебя всю жизнь, у тебя всегда так. Давай, может, я попробую. Давай попробуй, блин. Ты посильнее будешь меня-то. Ну, как меня лупишь. Я вообще в легкую. Вообще в легкую. Пилить вообще, что ли, болгаркой? Зачем я тут две гайки ставил, блин? Да? Давай, идет. Во-во-во-во, пошла. Все нормально. С твоей помощью, да? Вот такая гайка первая. Чем туда я ставил? Лел, скажи мне. Надежнее же, да, так будет? Ну, наверное. Например. Я думаю, надежнее будет. Себя перестраховывался. Похоже, из-за этого. Да? Угу. Ты меня поддерживаешь в этом? Ну, конечно. Ой. Это фиаско, друзья, это фиаско. Блин. Спускаться придется. Да.
Постоянно вот так вот, а. Что-нибудь, да, блядь. Ну, через жопу. Через жопу, блин. Через жопу, блин, все. Да ладно, что-то это как-то двусмысленно звучит через жопу. Ну, так затягивал. Какой дурак, блин. Хозяин машины кто? А кто у нас хозяин машины? Гаденыш. Да хорош. А то сейчас под муха прилипнет. Круглый какой-то стал. Все. Сорвал этот. Ничего не сделаешь уже. Надо пилить. Да, все. Пили давай. Хана. Болгаркой. Болга? Болгаркой пили. Она дома. Это же не подлезет она сюда. Ну, погнали, значит, домой. Все. Все, поменяли. Сняли, да, с тобой контент. Да. Че, Вадим? Фига не получается. Как у тебя там дела? Шикали глаз, блин. Кто-то сглазил, блин. Все сглазили. Сглазили, блин, все. Опа, сорвал. Я не знаю, как верхний сейчас буду сорвать. Ну вот, друзья, снизу откручиваю гайку. Пытаюсь нижний сначала открутить. Верхний у меня не получилось. Что-то там у меня какое-то фиаско произошло чуть-чуть. Вот так, чик, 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 бэ, все, улетела она. О, первая крутил, вот еще вторая есть. Пукнул. Кто там? Не на камеру же. Ну не снимай меня, давай быстрее уже. Смотри, китайский ключ, значит, залазит. Угу. А этот ключ на 14 не залазит. Почему так? Советский наш ключ. Он говорит, не, я, говорит, не полезу туда. Не, говорит, сам разбирайся. Не, говорит, гонишь, что я, говорит. Я, говорит, не буду сегодня работать. На 17 большой. Зубная щетка, а? Ты же говорил, тебе надо домой зубная щетка. Отмоешься. Себе возьми, почистишь хоть один раз в месяц зубы. О, взял вот такой вороток советский. Он мне помогал здесь во многом. О, даже через вороток прикинь не идет. О, сводит все. Фу. Вот это жопа полная. Ой, Что это было? А? отлетело что-то. В натуре? Да. Что отлетело? Еще, блин, ни хера не идет. Короче, друзья, сегодня не получилось у нас замена стойки стабилизатора. Сейчас позвонили, надо ехать по делам. Не получилось сегодня у нас. Так, давайте перенесем это дело на следующий день, наверное, да? Как ты думаешь? Ну, я думаю, да. Вот она, 18-е колесо. Засними. Красотка. Как по жопе. Это же фары. Смотрите, друзья. У кого есть такая заглушка? Потерял, блин, свою. Итак, друзья, наступило уже лето. Представляете? Прошло уже почти год, пройдет в октябре месяце, а я все еще... А я все еще не поменял стойки стабилизатора, друзья, представляете? Руки просто не доходили. Какой позор. Вот это организация, да, друзья? Вот это подход к делу я называю.
Ну чё, наступило лето, и я привез в гараж шуруповерт. Думаю, сейчас буду высверливать как-то гайку. И вот УШМ, ну, болгарочка. Тоже будем подлазить, пробовать пилить вот так вот нашу гайку со стойки стабилизатора. Вот. Это уже реально позор, друзья. Позор. Думал, короче, купить. Знаете, такая тема есть, которая ломает гайку. Болта. Как она называется? Гайка-кол. Вот, нашел, ну, в интернете я видел, как они закручивают. В общем, такая болт закручивается, там такая петля, и она ломает, короче, гайку. Вот, думал ей как-то сделать. А потом думаю, ладно, возьму болгарочку, возьму шурик, если не подло. Просто шуруповертом, думаю, высверлить ниже. А, блядь, чуть не сломал этот. Наступил, представляете, на эту штуку. Вот. Просто здесь не подлезть вот к этой. Думаю, высверлить как-то. Сверлом, в общем. Вот. Ну чё, давайте пробовать. Нахожу я на свою жопу, короче, проблемы в такой, казалось бы, в простой ситуации. Здесь эти стойки стабилизатора ровно 15 минут менять с двух сторон. А у меня это длится целый почти год уже. Вот сейчас вот таким способом будем высверливать вот эту гайку. Короче, гайка прикипела или что, я не знаю. Или она просто заржавела. Не могу я ее никак, короче, выкрутить вручную. Может, селенок у меня не хватает. Вот. Сейчас так вот чик-чик, потихонечку чих. Оп. Ну что, рассверлил я дырку. Сейчас пытаюсь разжать эту. Разжать гайку. Гайку вот эту, блядь, сейчас разожмем, пытаемся. Так вот, таким образом. Хоть она отходит от резьбы, начала отходить. Сейчас еще с этой стороны надо будет еще маленько таким образом шуруповертом разэтовать, рассверлить. Ну и все, друзья, походу сдвинулось с места. Вот, сейчас повернулась с другой стороной. Ключом. Все проворачивается. Насквозь я просверлил эту гайку сверлом на 4. Вот, сейчас я ее откручу и покажу, что с ней вообще стало, с этой гайкой. Вот она, гайка эта, долгожданная. Сейчас я ее вам покажу, друзья. Вот она, высверлена. Как она выглядит. Видите? Наконец-то. Вон ее насквозь как высверлил. Вот видите, грани слизанные все. Хорошо сидела она там на месте своем. Друзья, осталась вот эта вот верхняя гайка. Сейчас, наверное, мы ее будем все-таки пилить болгарочкой, так как вот уже у меня болгарочка приготовлена. Так как что здесь сверлить, можно болгаркой подлезть и нормально пильнуть. Так, сейчас у меня нет защитных очков. Здесь я посмотрел, тоже никаких нет. Вот такие только есть болтные. Только у них ни хера не видно. Ой, у меня аж неплохо стало. Придется на свой страх и риск соблюдать и технику безопасности, главное, друзья. Успешно спилено, по-моему. Как успешно?
неудобно, короче. Отсюда все летит, все искры на тебя. Все руки сначала обжег из-за того, что я работал в футболке. Вот, надо было сразу одеть вот такими с длинными рукавами спецовку. Вот. Так что, друзья, сейчас вот так вот пытаемся снять. Вот она, стойка стабилизатора наша. Такая вот. Вся измученная, помученная. Вот. Видите, друзья. Вот она вся убитая. Сейчас будем ставить новую. Спиленная. Здесь вся прокрученная. Вся измученная. Все это у нас на металл идет. Будем ставить, потом тестировать. Поставил я. Так вот я сейчас верхнюю маленько подтяну. Потом нижнюю подтяну. Левая сторона готова, друзья. Так вот выглядит стойка стабилизатора новая. Наконец-то, друзья, наконец-то мы это сделали. Сейчас собираем, короче, колесо, одеваем. Все, у нас левая сторона готова. Не прошло и года. Итак, друзья, вот приступил к второй стороне. С правой стороны начал выкручивать. Тоже нижний болт пришлось высверливать. Смотрите, интересный факт. С двух сторон я ее просверлил. Потом долбил еще, чтобы ее расширить. И она, в общем, отломилась. Вот так вот. Вот, сейчас осталось также пилить с правой стороны. Потому что она у меня также не откручивается. Болты, ну, гайки слизываются. Вот. Вот она у нас сломалась. Тут вот. Сейчас осталось пилить, короче, то же самое. Отчет по работе. Вот они, спиленные запчасти, гайки, болты. Вот они. Насквозь просверленные, сломанные, спиленные стойки стабилизатора. Это пойдет на металлолом. Вот. Сейчас ставим с другой стороны, с правой стороны вторую стойку стабилизатора. Ну и все на этом. Все, я сделал. Вторую сторону поставил. Вот она стоит на месте. Все. Сейчас собираю, колесо одеваю. И на тест-драйв поедем. Друзья, выехал я с гаража. Все вроде нормально. Пока ничего не стучит. Стучало очень так чувствительно было. Сейчас вот вроде нету таких звуков сильных. Но все равно что-то как будто справа что-то, мне кажется. Не, нормально. Потому что сейчас бы уже сильно стучало бы, я бы почувствовал, потому что это проверено было, когда я сюда ехал. Долбило прям. Стойки стабилизатора стучали. Сейчас все нормально. Единственное, чек горит почему-то. Надо будет ошибки прочитать. Вот. Так что такое видео получилось. С октября месяца. Ничего не выкладывал про машину. Такого, по-моему, что я что-то делал в этом автомобиле, больше ничего не было. Вот. Видео не выходят. Сейчас занимаюсь спортом, играю в футбол, в мини-футбол, тренируюсь каждые выходные, хожу на тренировки. То есть дом, работа, тренировки. Вот. Канал что-то маленько подзабросил, к сожалению, так как тоже снимать нечего, спонсоров нету, вот, и нету финансов, чтобы что-то вкладывать в автомобиль и все это снимать. Поэтому вот такая вот ситуация, друзья. Могу снимать футбольный контент, хотелось бы снимать. Если вам зайдет, пишите в комментариях. Буду снимать, сделать, ну, как в футбол играем с ребятами. Вот.
В том году я начал в футбол играть летом. Когда меня позвали, там турнир был в организации, где я работаю, внутренний турнир между бригадами, там, ну, сменами. Вот. И мы выиграли, там первое место заняли. Но я когда пришел, я себя сам не узнал после простоя, после после длительного простоя, без тренировок, да, я вообще другой человек. Там функционалка физическая, там дыхалка, вообще все просело. Я мяч не мог принять, обработать, отдать пас нормально. Хотя раньше в школе нормально так играл. Вот у нас тоже команда была школьная, я за школу постоянно играл. Вот, говорю, после того, как постоянно работаю, как-то все это забросил и, короче, все забыл. Вот. Хотя говорят, не пропьешь талант, но его можно потерять, если не заниматься. Так что, и кому интересно, давайте пишите в комментариях, обсудим это дело. Сейчас вот выезжаю, здесь такой поворот страшный, постоянно бьются. Горку маленько дали, газку с пробуксовочкой так. Ту-ту-ту-ту. Вот. Ну ладно, с вами был парень с провинции. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте это видео. Всем до свидания. Засосаться, это уже на другом сайте смотреть. Это в другой серии. Смотрите в другой серии, Лена обещала. Ладно, давай.